Привет, дружище! С тобой снова Саныч. С прошедшими праздниками, с Новым годом, с Рождеством. Желаю удачи и всего самого наилучшего. Итак, сегодня видео на такую тему, на интересную. На прошлом канале у меня было видео про стеклянную дверь своими руками. На этот канал я ее перезаливаю. Очень много было всяких разных комментариев. Очень много было хороших, позитивных. Спасибо всем большое. Очень поддерживает моральный дух такие комментарии. Я рад, что всем понравилось. Я очень рад, что моя идея приобрела такой резонанс. Идея не моя. Как писали злые тролли, что типа вот всего-то лишь присмотрел. Да, присмотрел. Но вы попробуйте рукожопой сделать это сами. Вот те вот диванные черти, которые сидят и только могут строчить. Я комментарии безбожно удаляю. Ставлю таких людей, негативщиков, сразу в бан, которые не могут адекватно общаться. Присмотрел я эту идею у одного американца. Я подписан на его канал. Также присмотрел идею форсунок для своей новой печки. Итак, хотел бы вам представить свою новую печь. Она получилась очень офигенной, очень большой, очень тяжелый. Вес ее примерно под 800 где-то килограмм. Толком измерить не удается, потому что весов таких нету. Сделана она из десятки. Сделана она из кусков. Вот из таких, из всяких разных. То, что было на стройке, то, что мне нарубили. Из того я и сделал. Металл я собирал все лето, копил, потихоньку возил. Что продавали, то и брал. Мы ее варили вчетвером, когда вдвоем с утра до вечера, без перекура. Ушло на нее 30 килограмм электродов. Это 6 пачек, кто не знает. 3 пачки четверки, 3 пачки тройки. Почему так много? Потому что печь Франкенштейн. В ней очень много вставлено труб толстостенных, толщина стенок у труб десятка для конверсии, для конвенции, не знаю, как правильно там говорить. В общем, огонь у нее идет ступенчато, поднимается вверх, и выхлоп уже выходит из нее холодный. Она обдувается со всех сторон. Внутри установлены 2 котла из толстостенной трубы. По-моему, 180, где-то она, по-моему, 60 сантиметров вроде бы высотой, с крышками тоже, все из 10-миллиметровой стали. То есть стоят две трубы вот эти вот 2 котла, между ними соединение тоже из труб, и снизу заходит, сверху как бы вода выходит. Воду еще тосол все ничего не подключал, потому что печь дает такой жар, что я думаю, в этом гараже даже смысла отопления нет, отопление перейдет в тот гараж. Такую печь большую сделал, потому что расширяюсь. Строю второй гараж, достраиваю. И над обоими гаражами планирую сделать 2-й этаж. Отопление пойдет все туда. Печь получилась размером примерно 1,70 м высотой. Где-то 50 шириной. Основная топка 60 высотой. И поставили печь на салазки, на санки, сварили санки специально для нее. Вчетвером, по-моему, да, вчетвером, ломами мы ее толкали, кое-как запихали в угол. Выхлоп у нее 2 трубы, 110 идет вверх. Почему 2? Потому что я не нашел одну 150 или одну даже на 200. Общее получилось 220 проход. То есть стоят дополнительно 2 масляные форсунки, они еще не подключены до конца, не работают. Они сейчас работают как поддувало. И поддувало настолько эффективно, что дрова раздуваются там просто мама не горюй. Также у нее идет забор воздуха с улицы, нагревание и в комнату. Сейчас я вам это все покажу. Также стеклянная дверь. Стекло выдерживает очень большую температуру, как там некоторые писали. Скажу, что вот про эти вот тарелки каленые для микроволновок. У меня попалась банка стеклянная, я ее закинул в
печь вместе с бумагой, со всякими. Ну, бутылек вот такой вот из-под детского лекарства, стеклянный какой-то там был. Он расплавился, превратился в блин. Алюминий также плавится внутри. Стекло выдерживает. Причем, чем суше дрова и больше температура, тем чище и прозрачнее становится стекло на двери. Итак, пойдемте, я вам все покажу, расскажу. Начнем с температуры в гараже. Вот в данный момент температура у нас 13 градусов. Это температура идет с улицы через печь, сюда заходит, ну, внутри обогревается. Итак, вот она, труба пошла, гофра. Вот сама как бы печка. Простите за беспорядок. Вот труба заходит внизу, с улицы заходит труба выше. Вот там вот трубы перемычки внутри стоят. Вот так вот. В 3 ряда. То есть вот этот вот один общий получается резервуар, как бы он туда заходит и выходит. Вот там в конце он закруглен. И вверху еще один ряд. Вот двойной выхлоп стоит. Вот сама печь. Чтобы показать вам размер печи, у меня вот рост 1,76 м, 1,77 м где-то. Сейчас я к ней подойду. Получается, я вам даже соврал, 1,70 м у нее. Ну ладно, не суть. Вот с улицы заходит труба, она вся в инии. Гофра 120. Вот одна масляная форсунка. Вот вторая масляная форсунка. Дверь. Поддувало, как можно видеть. Все вот такое серьезное, толстое. Само топочное пространство. Сейчас паузу нажму. Покажу вам. Покажу. Вот форсунки выходят масляные с двух сторон. 4 в ряд сверху. И точно так же снизу 2, правда, по 2 с каждой стороны. Сейчас тормознемся. Так, вот еще видите, листики какие наварены. То есть она полностью состоит из рубленого металла. Из десяточки. Так, итак, продолжаем. Топочную показываю. Вот в конце вы видите 2 котла, 2 трубы, закрытые крышками. Как бы сам размер топочной получается 80 с копейками до котлов. Вот эти форсунки стоят. Вот снизу по 2 с каждой стороны тоже отходят. Сама печь была сделано, как многие помнят, каркас я в каких-то видео показывал. Сваривался каркас из уголка. Из такого серьезного, не помню, по-моему, 70-й. Сверху обваривался листом десятка, спереди, снизу, сзади. И потом наращивали уже как бы поменьше листами вот такими. То, что было, то и налепили. Вот отводы от котла верхний и нижний. Форсунки что из себя представляют? Труба большего диаметра 110. В нее входит труба меньшего диаметра 70. Из 70 трубы идут отводы. 4 вверху, 4 внизу. Сюда вот. Вот она там. Видно ее. Сюда заливается, в большую трубу заливается масло. Ну, у меня уже там немножко видно, чтобы пробовали. Заливается масло. Включается вентилятор. Делается капельный полив туда. Вентилятор раздувает воздух. Как бы получается с давлением он давит туда. Масло горит, нагревается. И из этих форсунок, как с пропановой горелки, выходит пламя. И все. Так что до боли как бы просто получается. Посмотрим, что будет на практике.
Сейчас я видео продолжу, чуть-чуть попозже я ее затоплю. Посмотрите, как это все вообще там происходит. Посмотрим на температуру. Сейчас на улице минус 24. В комнате температура, выход с печки достигает, ну, в среднем где-то 65 градусов, 70 градусов. То есть, ну, продолжим видео. Сейчас я все затоплю и покажу. Итак, в общем, ни много ни мало. Вот такую большую охапку дров пихаю в печку всегда полностью, почти до упора. Сейчас возьмем газеты. И забуторим. Для быстроты процесса возьмем отработки или любого другого масла. Так, берем масло. На этот раз поливаем обильно, не жалеем. Для нашей машки ничего не жалко. Тормозуха DOT 4 пойдет, горит хорошо. Все, процесс пошел. Холодно. Топили вчера последний раз. Где-то, ну, вечерком, наверное. Не поздно. Все замерзшее, металл холодный. Трубы в инии, как сами видели. Но тяга хорошая. Закрываем поддувало. И все. Процесс пошел. Стекло ледяное. Огонь, в принципе, там приличный. Ничего не происходит. Все тянет, все прекрасно, сюда дым не идет. Сейчас еще трубы разогреются, будет просто шикарно. Так что вот такой одной охапки дров хватает, чтобы поднять температуру в гараже для где-то плюс 27, 25-27 градусов. Все, можно закрывать.
закрывать и любоваться. Прервемся, как будет подгорать. Я вам покажу сам процесс. Хотя можно, наверное, и сейчас. Вот вы видите. Завихрения идут. Закрываем. С одной стороны ничего. Так, видно, да? Перекрыл. Все, огонь пошел на убыль. Открываем. Разгорается. Это тянут вот эти форсунки воздух из гаража. Воздух очень хорошо тянут. И раздувает тем самым огонь. Это тянут форсунки, затягивают воздух из гаража, тянут вверх. Тем самым можно вот видеть, как хорошо он горит, его интенсивность. Так что все работает. Где она там? Всем спасибо, всем удачи. Не бойтесь экспериментировать, делайте свои печи, котельные и грейтесь в гараже. Ну, удачи, всем пока. Не мог не заснять огненная стихия. Вот уходит все туда наверх. Все работает, все замечательно. Тяга просто великолепная. Смотрите, что происходит, когда закрываю дверь. Я надеюсь, вам слышно. Странно, конечно, хорошо, но огонь идет сюда, вперед, на тарелку. Тарелка остается вот такой вот, она будет еще даже чище, когда печка разогреется. Оно прокаливается, с него все спадает. Итак, прошло ровно 15 минут после нашей растопки. На улице опустилась до 25. Ну, потихоньку уже темнеет. 15 минут. На улице минус 25. Воздух засасывается прямо с улицы, подается через печь к нам в комнатуху. Смотрим температуру. Температура растет. Растет быстро. В гараже плюс 2. Вот так вот раздулись наши форсунки. Прикладываем одну руку. Видите, да? Открываю. Все пошло. Вот там прямо из центра очень хорошо видно. Итак, ну на этом все. Я очень доволен своей работой. Надеюсь, понравилось и тебе. Мое видео, думаю, будет тебе полезным. Делай, совершенствуй. Подписка на канал. Палец. До новых видео.